лучше море и пляжи. Здесь все зависит от того, какие ваши предпочтения относительно пляжа и моря. Турция в основном располагает галечными пляжами. Да, это не совсем удобно, но море более чистое и прозрачное. Чтобы не порезать ноги, заходя в воду, заранее купите пляжные резиновые тапки. Отдельные песчаные пляжи можно встретить на таких курортах, как Лара, Беле, Сиде, Текирова и Аланья. Самыми красивыми пляжами Турции считаются Клеопатра, Ичмелер, Чиралы и пляж в городе Батара.